iPhone 12 Pro Max, друзья, замену крышечки сделали. Смотрите, как все выглядит. Пушечка. Кому надо поменять крышку на вашем айфоне, приезжайте к нам. Но если ты не хочешь менять крышку и хочешь закрыть свою разбитую заднюю крышку, у нас есть чехольчики стеклянные, которые сделают из твоей 13-шки, 14 или 15 17-шку. Ну, может быть, хотя бы внешне. Поэтому добро пожаловать в Брест на Волгоградскую. Всех обнял.